Всем привет, с вами Максим Холдер, тренер Академии покера по МТТ. И сегодня мы будем говорить про блеф. Почему это важно, когда стоит прибегать к блефу и когда это делать не стоит. Также поговорим о том, какие есть, скажем так, точки отправные, когда мы можем рассматривать эту ситуацию для блефа. Начнем с того, что блефовать в современном покере необходимо, так как таковы реалии покера, что для того, чтобы зарабатывать, нужно играть очень много турниров. То есть, и если мы берем средний ИТМ попадания в призы, он находится в пределах 20%. То есть 8 из 10 турниров мы в призы попадать не будем. То есть не только мы, это и топовые игроки не попадают в призы, и в принципе это средний показатель. Поэтому нужно сделать так, чтобы из этих 20% была доля глубоких проходов выше, чем попадание просто в минимальные призы. А для этого нам придется рисковать. И вот этот риск, он немного и заключается в том, что мы в каких-то ситуациях должны будем блефовать, должны будем рискнуть всем стеком, чтобы заполучить больше фишек и уже дальше комфортно себя чувствовать в турнире. Также важно понимать, что для блефа не нужно использовать каждую раздачу. То есть мы заходим в игру, у нас, не знаю, ничего нету, и мы думаем, надо эту раздачу выиграть, будем блефовать. Блефов в игре на самом деле не так много, то есть мы не выиграем каждую раздачу, в которую заходим, либо хотим вот здесь выиграть, и нам нужно сделать все, чтобы эту раздачу оставить за собой. Нет, мы блефуем тогда, когда это позволяет делать ситуацию за столом. И при блефе мы должны обращать внимание на такие моменты, когда сколько людей в банке против нас играет, какая-то стадия турниров, какие блайнды, кто сидит после нас, кто сидит перед нами. То есть это все нужно анализировать и смотреть, чтобы не получилось так, что мы собираемся блефовать, а это начало турнира так неожиданно оказалось. Либо, например, у оппонента 10 блайндов, а мы решили тут забрать у него весь стек, он по флопу, потому что чекнул. То есть и все такие ситуации их нужно отслеживать, так как если это не делать, то казалось бы, неплохой блеф обернется провалом. Многие игроки не знают, как правильно использовать ситуации для блефа, хотя современный покер без блефа невозможен. Именно использование блефа мы подробно разбираем на курсе про МТТ 3.0, а ваше обучение стоимостью 9900 рублей оплатит наш спонсор. Давайте посмотрим, на что все-таки нужно обращать внимание для того, чтобы блеф наш удался. Первое – это на количество людей в банке. То есть мы стараемся не блефовать, когда в раздаче помимо нас и оппонента есть еще другие люди. То есть чтобы блеф был успешен, лучше это делать 1 на 1. Второй момент – это глубина стека. То есть блефы чаще будут заканчиваться успешно, когда у нас глубокие стеки в районе 40 блайндов и выше. То есть чем меньше стек, тем у нас меньше маневров для блефа, и по сути весь блеф, который нам доступен, это просто all-in по флопу. Мы также должны обращать внимание на то, на какой позиции находится наш оппонент. Потому что если он находится на ранней позиции и выходит высокая доска, то здесь блефовать нет смысла, потому что у него в диапазоне очень много этих карт будет. Если же он находится на более поздней позиции и тоже выходит высокая доска, здесь уже мы можем что-то придумать. Еще один важный показатель, на который можно смотреть во время раздачи, где мы собираемся блефовать, это доход до шоу-дауна. То есть те из вас, кто был на курсе про МТТ, они знают, про что я говорю. Это показатель в холд-менеджере, который отвечает за то, как часто игрок вообще доходит до ривера, как часто он попадает на шоу-даун. То есть чем выше этот показатель, тем чаще оппонент будет калировать наши ставки, тем чаще мы будем с ним видеть шоу-даун. И, естественно, такого оппонента заблефовать сложнее, потому что он в принципе не сдается, он калирует там, нас по второй, по третьей паре, и наши блефы не будут успешны. Сейчас давайте затронем психологическую сторону блефа, потому что здесь как раз таки кроется большинство ситуаций, когда нужно блефовать, но ученики не могут этого делать. И я хочу здесь заметить, что когда мы блефуем, есть варианты, когда мы играем в полный блеф, то есть у нас вообще ничего нету, ну, условно говоря, у нас 7-2, доска, туз, король 10, мы изображаем стрит, то есть у нас вообще ничего нету и шансов на усиление тоже нет. Это называется полный блеф, и такие ситуации из игры лучше убрать, начинать лучше с полублефов. То есть полублефы — это ситуация, когда у нас рука слабее, чем у оппонента. То есть это может быть гэтшот, это может быть третья пара, это может быть флеш-дро, стрит-дро. Это тоже ситуации для полублефа. И мы начинаем играть активно. То есть переставляем оппонента, либо пушим на его ставку. То есть мы вроде пока позади, но у нас хорошие шансы на усиление. Поэтому если вы новичок в покере, то я рекомендую, не то чтобы рекомендую, я вас настойчиво прошу, если вы собираетесь блефовать, то блефуйте только через полублефы. И еще один момент, который тоже нужно принимать, это из-за того, что мы попадаем в ИТМ в 20% случаев, а в 80% не попадаем, то есть это из 10 турниров у нас 2 в призах, 8 нет. То есть мы должны это понимать перед тем, как садимся играть в турнир. То есть мы
гораздо чаще будем вылетать из турнира. Поэтому не нужно вылет из турнира воспринимать как какую-то, не знаю, ошибку, как какое-то поражение. То есть нам нужно сделать так, чтобы эти ситуации, когда мы доходим до призов, в 20% случаев мы доходили с большим стеком. А в большинстве случаев это можно сделать только когда мы будем блефовать. То есть мы понимаем, что вот у нас есть 10 турниров, в них мы должны сыграть максимально хорошо, чтобы набить большой стек и на финалке не сидеть коротышом, а иметь хотя бы блайндов 30-40, чтобы комфортно чувствовать себя и опять же продолжать какие-то мини-блефы уже на финальном столе, когда на всех давит ICM. Поэтому здесь вы понимаете, что да, эта раздача может оказаться для меня последней, но я это делаю не для того, что вот мне надоело играть, я хочу вылетать, а я это делаю с той целью, что если это сейчас прокатит, то у меня станет большой стек. Плюс, когда вы блефуете, вы показываете оппонентам, что вы за столом что-то делаете и очень часто оказываетесь в раздачах. И когда вам раздают потом хорошую руку, оппоненты вам с радостью ее проплатят без ваших усилий. Затронем сейчас немного математику блефа. Вот здесь формула для расчета минимально необходимого fold equity. То есть, что это значит? Если оппонент выбрасывает в таком количестве ситуаций, которое у вас получилось после расчетов, это значит, что ваша ставка, ваш рейс на ставку оппонента автоматически прибылен. То есть если так получается, то вы играете всегда в плюс. То есть, но по факту, то есть мы можем даже меньше количество фолдов оппонента получать, так как мы можем выиграть у оппонента больше фишек на терне, на ривере. Плюс, если мы играем полублефом, нам может еще закрыться, и мы выиграем еще больше фишек у оппонента. А теперь давайте посмотрим на ситуации, которые я для себя отметил как потенциальные варианты для блефа. Давайте на примерах рассмотрим ситуации, в которых я бы лично сам начал блефовать. Хочу сделать оговорку, что здесь учитываются ситуации, когда у нас глубокие стеки, больше 40 блайндов. Стеки меньше, там 20 блайндов, 15 блайндов. В таких стеках мы блефы не рассматриваем, потому что здесь все привязано к СПР, и если СПР у нас меньше 2, мы ставим сразу all-in с более-менее подходящей рукой. То есть это мы в отдельных видео рассмотрим. Что касается этой ситуации, то есть мы защищали нашу руку на баттоне, выходит доска, которая не подходит диапазону рейза и сутаки вообще никаким образом, и у нас здесь есть сразу несколько бэкдоров. У нас есть гетшот, у нас есть флешдро бэкдорная, и поэтому на ставку оппонента я здесь буду всегда играть чек-рейз. Причем по такой доске я могу продолжать ставку и по терну, по многим картам терна. Выходит любая чива, я буду продолжать агрессию, выходит восьмерка, я буду продолжать агрессию. Очень много карт, которые мне подходят, поэтому я смогу ставить ставку в блеф по двум улицам. Вторая ситуация, в которой я тоже буду довольно часто блефовать, здесь мы находимся в роли агрессора, то есть мы открывались рейзом, малый блайнд нас закалировал, и мы в доску в принципе не попали, но есть высокая карта, по высокой карте мы почти всегда ставим кэкбэт. Соответственно, здесь я буду ставить как минимум две улицы, опять же, то есть доска для нас подходит, так как у нас здесь есть бэкдоры на флеш, бэкдоры на стрит, то есть опять же я смогу здесь баррелить, то есть я смогу ставить флоп и терн, чтобы заставить оппонента выбросить свою руку. Мы посмотрели с вами, скажем так, лайтовые варианты блефов, которые подойдут новичкам, которые до этого никогда не блефовали и вот собираются постигать покер. Это те ситуации, с которых можно, в принципе, начинать. То есть вы почти никогда в них не будете ошибаться, почти никогда много не проиграете. Теперь, что касается более серьезных ситуаций, в которых мы можем блефовать, с примерами из холды менеджера, с разбором во флопзиле, мы рассмотрим на примере раздач из холды менеджера. Давайте теперь посмотрим примеры блефов из холды менеджера, и одну раздачу я разберу с помощью флопзилы, потому что многие писали, что хотят более каких-то серьезных разборов, поэтому давайте сейчас на этом более подробно остановимся. То есть раздача у нас с туз 10. Так, здесь получается мы открываемся рейсом, получаем кол от большого блайнда. На оппонента 42 руки, то есть в принципе статистика у него 17 на 10, то есть это стандартная статистика для СНГшек. Это СНГшка, по-моему, за $7, я не помню уже. Оппонент чекает, мы ставим продолженную ставку, получаем от оппонента кол, ставим здесь еще раз по терну, уже ставку чуть побольше, потому что у нас все-таки есть двусторонка, мы можем продавить, плюс мы можем доехать, и выходит дама. То есть нам ничего не закрывается, и мы здесь по риверу доблефовываем. Давайте теперь с помощью флопзилы посмотрим, имеет ли здесь смысл вообще таким образом действовать и почему. Так, я тут уже подготовился. Здесь у нас есть диапазон, с которым мы открываемся рейзом. Здесь у нас диапазон оппонента, который будет защищаться. То есть я беру оппонента адекватного, то есть не такого, который будет постоянно там все подряд калировать. Давайте сейчас это уберу. Мне все-таки нужно будет знать доску, которая вышла.
Так, пока тоже свернем. То есть настроили мы диапазон, и сейчас нам нужно выбрать доску, которая вышла. То есть там доска была 8 червей, 9 пик и 7 бубновая. То есть вот такая доска выходит. Сейчас нам нужно разобраться, с каким диапазоном мы здесь будем ставить продолженную ставку, для того, чтобы понять, чтобы правильно смоделировать раздачу, потому что мы не можем взять просто руку туз-10 и анализировать, потому что оппонент видит наш диапазон не как туз-10, он видит вот все вот эти вот карты, которые у нас здесь есть. То есть мы можем здесь как блефовать, так и ставить на value. Поэтому давайте посмотрим. То есть у нас, чтобы было уже прям совсем, скажем так, обучающе, вот есть тепловая карта распределения equity наших рук, и у нас, мы когда наводим на стрит, вот здесь вот в правой части видна equity руки, то есть внизу там 92,7%, 92,6%, 81,2%, то есть это все говорит о том, что мы с этими руками можем ставить. То есть когда у нас equity больше 55%, то мы можем эти руки отправлять в конбет, поэтому стриты здесь мы можем ставить в конбет. Сеты аналогично. Так, давайте это вот сюда вот передвину, чтобы было виднее. Сеты то же самое, две пары то же самое, оверпары тоже, топ-пары тоже мы ставим продолженную ставку. Единственное, что я сейчас хочу оговориться еще, то есть я не буду подробно рассказывать, что это вообще за такой механизм работы. То есть если кому-то более интересно, то на индивидуальных занятиях мы с этим разбираемся, либо можете после групповых занятий тоже попросить, чтобы я вам показал. Поэтому просто, скажем так, буду делать, вы смотрите, если что-то непонятно, тогда уже в рамках, скажем так, 1 на 1 я смогу пояснить, потому что так это будет очень долго. Средние пары мы тоже здесь можем ставить. Вик пары здесь уже, средние пары я заговорился, да, здесь у каждой руки примерно есть больше 55% equity, поэтому оставляем. То есть младшие пары уже нет. То есть мы выбираем те руки, которые мы здесь можем, скажем так, ставить еще и терн. Это получается только вот 7-6 и 10-7. Все остальное мы здесь ставить не будем. Теперь идет туз и хай. Туз и хай то же самое. То есть мы здесь можем ставить только туз 10 и, в принципе, вот туз 10. То есть все остальное мы здесь не проставляем пока. То есть пока мы идем по порядку. Двусторонки то же самое, то есть какие-то из этих мы ставим, какие-то не ставим. То есть выбираем пока для начала только те руки, у которых больше всего equity, чтобы мы могли баррелить, еще на терне ставить ставку. То есть пока выбираем только руки, у которых много equity. Так, гадшот здесь то же самое. Гадшоты только валеты, валет 9, валет 8, валет 7 еще. Все остальное тут мы проставлять не будем. Оверкарты. Оверкарты туз 10, опять же, мы их уже выбрали, поэтому можно еще раз поставить, можно не проставлять, они все равно окажутся у нас на терне. Бэкдорные флешдро аналогично тоже выбираем, то есть все туз 9, все руки с девяткой, потому что это не только бэкдорные флешдро, это еще и попадание. Валет 8, валет 7, 10, 8, 10, 7. Так, 9, 8, так, 8, 7, 8, 6. 7-6 и 6-5. Все остальное здесь мы не будем ставить. Вот. Двусторонка плюс пара аналогично все, кроме шестерок. Гадшот плюс пара здесь все, кроме 7-5 и 5-5. И гадшот плюс оверкарта здесь мы ничего не ставим. Вот. То есть получается у нас equity нашего диапазона намного сильнее, чем equity диапазона оппонента. Поэтому мы выбрали сейчас только value руки, которые ставят всегда, потому что есть попадание уже и много equity. И сейчас нам нужно добавить еще некоторые руки для блефа. То есть у нас здесь получается, что переходит, скажем так, из нашего диапазона с флопа на терн только 37% карт комбинаций. То есть нам нужно довести эту цифру процентов до 70-80. Вот поэтому мы здесь, допустим, тузы хай можно все отправить в блеф, кроме каких-нибудь, может, вот этих. То есть это мы все проставляем. Какие-нибудь мелкие, туз 5, туз 4 можем не ставить. Туз 2, туз 3, туз 4 то же самое. То есть вот туз 6, туз 5 ставим, туз 5 тоже здесь поставим, а все остальное нет. Вот потом, что у нас здесь еще? Двусторонки тоже мы выбрали не все, поэтому можно выбрать все двусторонки. Гадшоты. Тоже гадшоты мы можем
проставлять две улицы, то есть так как у нас есть возможность усилиться по терну, поэтому, вернее, усилиться уже на терне до стрита, поэтому мы можем ставить флоп и потом еще раз ставить терн, чтобы блефовать. Так, давайте посмотрим. Вот, 82% получилось. Не буду я дальше ничего рассматривать, то есть пока ставим так, как есть. Вот, и здесь уже примерно к 50% equity подошло, то есть у нас с оппонентом примерно 50 на 50. Так и оставим. То есть, и теперь переходим на флопзилу защитника, скажем так, и смотрим, что мы здесь будем калировать на месте оппонента. Стриты, понятное дело, будут калироваться, сеты тоже будут калироваться, две пары, у него их нету, нет, две пары должны быть, да, две пары у него есть, вот они зеленые выделены здесь внизу, вот, просто как-то не особо удобно так все это разместить, вот поэтому так вот чуть пониже будет флопзила это, давайте вот так вот, как-нибудь вот так. Оверпар здесь нету, топ-пары, соответственно, тоже будет калировать все, потому что ему нужно, так как мы ставим 30% от банка, ему нужно всего лишь будет 20% equity для кола. Средние пары то же самое он здесь будет калировать, потому что, опять же, equity у всех рук там в районе 42-48%. Младшие пары здесь то же самое, единственное, что вот двойки, тройки, четверки, там очень мало equity, но давайте их уберем, потому что вот, если мы наводим на мелкие пары, то вот двойки, тройки, четверки, у них там в районе 30% equity, то есть не совсем, вернее, по шансам калировать, но вряд ли человек будет эти руки возить в кол. То есть пятерки можно оставить, так как пятерки дает еще дополнительный гадшот. Тузы хай тоже здесь вряд ли будут калировать, потому что попаданий нету, то есть какие-то совсем слабые только можно оставить. Вот туз 10 можно оставить, туз 6 и туз 5. Поэтому давайте так и сделаем. Вот туз 6, туз 10 и туз 5 еще оставим. Так, двусторонки будут калировать вообще все. Даже вот 10-2, 10-3, то есть одну улицу он с ними обязательно будет калировать. Гадшоты. Опять же, то есть валет 9, валет 8, валет 7 можно выбирать, можно не выбирать, потому что если мы их оставим, то есть уберем, ничего не поменяется. То есть процент какой был, такой и остается, потому что мы их уже выбрали в предыдущих ситуациях в топ-парах. Поэтому гадшоты здесь выбрано те руки, которые и так у нас проходят через фильтр. Оверкарты то же самое, бэкдорный флешдор тоже здесь почти все проходит, кроме тех рук, которые выделены вот красным цветом, у которых equity совсем маленькая, меньше 20%. Я их здесь не учитывал. Вот. Нажимаем применить, то есть уже диапазон оппонента чуть поредел. Так. Следующим выходит тройка крестей. Тройка крестов выходит. То есть мы, когда в одной флопзиле выбираем карту, она во второй автоматически добавляется. Вот здесь тоже была ситуация, давайте я вам покажу. Ставим ставку, уже ставку поплотнее и получаем от оппонента кол. Шансы банка у оппонента в данном случае 29%. Соответственно, здесь уже он не может калировать многие гадшоты, которые там могут оказаться. Мы опять же ставим ставку. То есть снова идем к нашей флопзиле, смотрим, с чем мы здесь будем ставить. Я здесь не убираю какие-то руки у оппонента, которые он может здесь чекать, потому что, ну, скажем так, это еще на дольше затянется, поэтому допускаем вариант, что оппонент все чекает, тем более у него агрессия здесь невысокая. Так. Стриты, естественно, мы будем... Так, давайте я флопзилу подвину, чтобы вам было виднее. Вот. Стриты, у нас здесь очень много equity. Ставим, естественно, сеты то же самое, две пары то же самое. Так как тройка ничего не меняет, то есть, по сути, мы будем ставить почти все. Кроме того, что, ну, скажем так, утратила свою силу руки. Вот, допустим, там туз 8, король 8, то есть у нас есть шоу-даун, но это не топ-пара, поэтому эти руки можно не проставлять. Младшие пары то же самое, то есть есть шоу-даун какой-никакой, можно не ставить. То есть можно пятерки поставить, как гадшот, шестерки, как двусторонка, тоже иногда доедет, больше доберем. Но опять же, это не обязательно, поэтому можно их не добавлять. То есть, допустим, я бы в блеф увел, вот как в данном случае, то есть можно рассмотреть тузы. Вот, туз 10, туз валет обязательно, возможно, какие-то туз 6, ну и туз дама, туз король тоже можно оставить в блефах, а вот туз 5 можно убрать. То есть гадшоты по терну можно и не проставлять, хотя можем тоже добавить, чтобы было просто больше рук у нас в блефе. Так, это мы пропускаем. Двусторонка.
По двусторонке тоже мы здесь будем ставить, наверное, практически все. Можно только добавить, там, поставим 50 на 50%, потому что не всегда мы что-то здесь будем ставить. Опять же, ну, вот 64 можно вообще убрать, потому что equity совсем маленькая. Вот. Гадшоты. Гадшоты мы уже разобрали периодически. Ну, получилось вот. 70% мы проставляем еще. То есть это довольно много, но тем не менее мы блефуем очень часто, поэтому оставляем такой процент. Вот. Сейчас идем опять же к флопзиле защитника и смотрим, что он здесь делает. То есть стриты. Опять же, у стритов очень много equity. Давайте вот так вот поставлю, чтобы было видно. Вот у стритов очень много equity, поэтому он здесь может коллировать. Доска, в принципе, не опасна. То есть, если у него готовый стрит, то он может спокойно играть кол. Так, если бы здесь было флеш-дро, то со стритами, возможно, здесь уже можно начинать переставлять. То есть, но учитывая, что мы ставим не очень мало, то он может просто кол играть с этой рукой. Сеты аналогично. То есть, доска не ухудшилась для оппонента, поэтому он будет играть просто кол. Две пары то же самое. Оверпар нету здесь, топ-пары. Тоже ему по шансам здесь коллировать. Средние пары тоже он будет коллировать, еще одну улицу терпит. Младшие пары, вот младшие пары, хоть у него equity достаточно, но, скажем так, такую большую ставку некоторые уже карты не выдержат. То есть это, допустим, вот туз 3 вряд ли он будет здесь коллировать, валет 3, 10, 3, 6, 3 может коллировать, потому что у него все-таки здесь двусторонка плюс попадание. 7, 2, не знаю, я бы здесь уже не коллировал. Вот, аналогично 7-4, 7-5. Так, 7-6, 7 шестерки оставляем, пятерки тоже мы здесь убираем из кола. И какие-то руки, вот там туз 7, король 7, дама 7 тоже можно здесь оставить еще. Вот совсем слабые мы убрали, ставим более-менее сильные руки. Какие-то слабые тузы, вот туз 10, туз 6. То есть туз 10 мы однозначно оставляем у нее в диапазоне. Туз 6, туз 5, туз 4, туз 2. Тут, ну, вряд ли он будет их коллировать, поэтому мы их убираем. Тем более мы не по шансам это делать. Так, без попаданий мы рук пропускаем это. Двусторонки. Двусторонки он здесь будет коллировать, потому что обычно, скажем так, мало кто фолдит двусторонку даже на такую большую ставку. Поэтому даже если вот здесь мы видим, дама 10 equity недостаточно, мы все равно эту руку оставляем, потому что, ну, я очень сильно сомневаюсь, что человек выбросит на ставку такую руку. То есть вот какие-то вот валет 5, валет 6, да, то есть это коллироваться здесь не будет, поэтому мы это убираем. Так, король 10 оставим тоже, там у 10 оставим. Вот, а все такое мелкое мы отсюда уберем. То есть 6-4, 6-2, 6-3, тоже так 50 на 50, но можно, в принципе, оставить. 10-2, 10-3 мы оставляем. Ну, в принципе, вот то, что здесь выбрано, мы это все оставляем у него в диапазоне. Гадшоты уже не коллируют, только вот руки там валет 8, валет 7, но эти руки мы уже опять же через фильтр провели дальше, поэтому мы их не рассматриваем. То есть получается 70% у него тоже проходит дальше, то есть довольно много, но учитывая, что здесь начало турнира, то есть он может себе позволить иногда коллировать чуть больше, чем можно, то мы это оставляем. Тем более, ну, в такую доску его диапазон очень хорошо попадает. То есть мы видим, что в основном все руки сконцентрированы вот здесь. То есть это восьмерки, девятки, десятки, семерки. То есть все, что за доску зацепилось. То есть его диапазон в эту доску довольно хорошо попадает. Вот. И по терну выходит, по терну, по риверу выходит дама крестовая. Так, где у нас дама крестовая? Вот выходит дама крестовая, и мы здесь ставим ставку 2/3 банка. То есть опять же оппоненту шансы банка даем 29% и смотрим, что мы будем здесь уже ставить дальше. То есть стриты, опять же. Единственное, что здесь нужно сделать оговорку, из-за того, что оппонент тайтовый, то можно предположить, что некоторые сильные руки он коллировать не будет, ставить сам не будет. То есть, допустим, стриты какие-то, сеты, вполне возможно, он будет пытаться снова с нас добрать, ну, вернее, не пытаться добрать, а будет чекать в надежде, что мы поставим, и потом будет нас коллировать, либо переставлять. Потому что если он сам поставит, то максимум, что он сможет добрать, это ту ставку, которую он сделает. То есть просто получить от нас кол. Соответственно, мы здесь что будем проставлять? Так, давайте подвину снова флопзилу, чтобы вам было видно. Стриты, естественно, у нас много equity, мы их ставим. Сеты то же самое. Две пары я бы здесь ставил, но кроме 8-7, потому что не хочу нарваться здесь на переставление и выбросить эту руку, потому что здесь придется это делать. То есть все остальные более-менее, ну еще 9-7, наверное, тоже бы просто чеком играл. Так, оверпары, тузы короли. Наверное, бы
ставил, но не так много, то есть я бы ставил с ними добирать, поэтому, опять же, то есть этих рук у меня здесь не будет в диапазоне, я их уберу, ну, именно по такой ставке. Топ-пары аналогично, то есть слишком большая ставка для топ-пар. Можно их оставить, то есть, там, не знаю, 50 на 50 сделать, просто чтобы они были для, скажем так, информации. Ну и то, с чем я буду здесь блефовать. Валеты десятки однозначно нет, потому что equity у меня здесь есть. Средние пары тоже блефовать я не буду, мне это незачем делать, потому что я в позиции на оппонента. Вик пары. Вот эти руки, возможно, я буду блефовать, потому что пытаюсь выбить какую-то восьмерку, девятку, но тоже не факт, что буду постоянно блефовать, поэтому давайте поставим вот примерно, допустим, один раз из 5, так как у меня все равно все же есть шоу-даун, и я могу обыграть те руки, которые не доехали в стрит, то есть руки с десяткой, ну и пары такие же младшие, то есть семерки, но с более слабым кикером. Вот. Ну и тузы хай. Тузы хай я здесь буду доблефовывать, то есть обязательно, ну, туз 10, как у нас раздача, туз валет. Это я все буду ставить, потому что могу выбить очень много слабых карт, то есть семерки, восьмерки, девятки, попадание в эти карты, я все это выбью. То есть, может быть, буду не так часто это делать, но, тем не менее, иногда будем. То есть, здесь получается очень много комбинаций, поэтому давайте оставим. Так, сколько здесь всего было комбинаций? 36, 40, 48, 56. Ну, очень много было комбинаций, 68 комбинаций. Я оставил ровно, скажем так, пятую часть, даже чуть меньше. То есть как раз примерно такой же процент, как и здесь. То есть в 20% случаев мы будем блефовать. Вот. И нажимаем «Применить данный фильтр». Так, и теперь мы отправляемся к флопзиле защитника. То есть после того, как мы выбрали то, с чем мы будем блефовать, получается, что оппонент может нас калировать, имея equity 29%. И мы видим, что у него было на момент начала ривера 279 комбинаций. Нам нужно, чтобы эта ставка работала, чтобы оппонент выбрасывал в 40% случаев. То есть мы то, чем мы рискуем, делим на тот банк, за который боремся. То есть в данном случае мы 409 делим на банк 1020. То есть получается, он должен выбросить 40% рук, чтобы эта ставка была автоматически прибыльна. То есть, ну и как мы видим здесь по таблице, в принципе, он почти все здесь выбрасывает, у него нету ни одной руки с equity больше, чем 30%. Ну, то есть есть, конечно, но давайте посмотрим, что именно это за руки. Так, стриты, естественно, никуда не выбросит. Сыты то же самое, две пары тоже вряд ли выбросит, оверпар здесь нету. Топ-пары, ну даже если мы ему оставляем топ-пары, вдруг он захочет нас отколить, карманки меньше, чем топ-пара, тоже их здесь нет. То есть средние пары вряд ли он будет калировать по девятке. То есть, может быть, какие-то туз 9 и закалирует, но все остальные, вот там 9-2, 9-4 вряд ли будет калировать. Вик-пары то же самое, то есть не будет он их калировать. То есть получается, что даже, скажем так, при самом неблагоприятном раскладе, то есть он калирует 100 комбинаций только. То есть нам нужно было, чтобы он из 280 выбросил 40%. То есть нам нужно, чтобы он хотя бы фолдил примерно в 100 комбинаций. То есть если он 100 комбинаций фолдит, нам уже выгодно, а он фолдит по, скажем так, моим расчетам 180. Поэтому здесь мы можем ставить ставку и выбивать очень много семерок, восьмерок, каких-то слабых девяток, ну и тех рук, которые не доехали. То есть тоже каким-то там туз-валет, возможно, даже... ну туз дамы здесь нету, туз-валета тоже, кстати, нет у него в диапазоне, что-то я задумался, не то сказал. Ну, то есть все вот эти вот руки, которые попали, то есть семерки, восьмерки, девятки, мы это все убиваем. А их там очень много в этом диапазоне, потому что оппонент, как мы помним, защищался на большом блайнде. Следующая раздача у нас дама-король. Здесь уже будет без флопзилы, то есть я думаю, что вы примерно механизм поняли, поэтому такой, скажем так, экспресс-анализ лайтовый. Мы открываемся с ранней позиции, оппонент на большом блайнде нас калирует. То есть, опять же, с ранней позиции диапазон open raise он сильный, то есть там очень много тузов, очень много карманок, много высоких карт, вот когда дама-король. Выходит доска туз-туз-3. То есть доска, в принципе, подошла нам, но из-за счет того, что здесь два туза, в нашего туза довольно сложно поверить. То есть игрок на большом блайнде чекает, я решаю здесь поставить ставку, потому что, в принципе, я по флопу, когда открывался с ранних позиций, все время ставлю небольшие ставки, чтобы потом в дальнейшем, когда буду блефовать, либо когда мне реально будет туз, я мог с оппонентов больше добирать. Поэтому я здесь ставлю ставку и получаю переставление от оппонента. Здесь я боюсь нарваться только на
тройки, ну, то есть карманные тройки, потому что туз, в моем понимании, так делать не должен. То есть, если у него есть туз, то, соответственно, у меня в диапазоне, даже не в диапазоне, у меня остается только один туз возможный, потому что два на доске, один у него. Соответственно, ну, я бы так с тузом никогда не сыграл. Соответственно, подумал, что вряд ли он будет так делать с тузом. Здесь я его калирую, в надежде, что все-таки он по терну прочекает, и я смогу поставить ставку, забрать банк. То есть это очень важно, потому что если бы мы здесь были без позиции, допустим, вот я здесь ставлю ставку, а оппонент меня перекручивает, то здесь уже блефовать сложнее. А здесь, когда вот выходит семерка, то есть, по сути, бланковая карта, у оппонента очень мало этих семерок, которые так могли играть. Он чекает, ну и здесь, чтобы выиграть раздачу, естественно, мне нужно поставить ставку. Причем ставку поставить не маленькую, чтобы оппонент, скажем так, не захотел меня еще раз перекручивать. То есть я здесь ставлю почти 1000 фишек, и оппонент играет пас. Вот. То есть здесь я так сыграл только лишь потому, что оппонент меня переставил на флопе, когда он, в принципе, с тузом этого делать не должен. То есть, конечно, у него могут быть там какие-то пары, но в то же время и может быть очень много блефов, когда он решил, что на доску вышло два туза, скорее всего, у него туза все-таки нет. Дай-ка его попробую здесь заблефовать. Так, ну и последняя раздача. У меня здесь король валет. Игрок открывается рейзом, я играю кол. Заходит еще один игрок на катофе. Я здесь играл кол, потому что я находился в позиции на этого игрока. То есть, если бы я был без позиции, то эту руку я бы не заводил в раздачу. Плюс оппонент, он довольно часто заходил в игру, то есть тоже поздняя стадия. То есть я примерно представлял, как он играет. Выходит доска 10-8-4. То есть доска вряд ли подошла диапазону агрессора, поэтому здесь можно по такой доске что-то придумать. То есть мы здесь все прочекали, то есть если игрок, который был агрессором, прочекал, то я могу здесь сделать вывод, что у него нету десятки, у него нету каких-то оверпар, потому что все это здесь должно ставить. Вот, соответственно, этот игрок тоже прочекал, скорее всего, тоже десятки у него здесь нету. Выходит терном десятка. То есть мои, скажем так, моя уверенность в том, что десятки здесь ни у кого нет, она усиливается. И игрок, который чекал на флопе, ставит ставку по терну. То есть это очень нелогично выглядит, потому что все, что ставить здесь, должно, по идее, ставить и терн. Потому что если у него здесь оверпары, то он должен ставить. Если у него здесь какая-то двусторонка, то ну, зачем ему ставить сейчас, почему не поставить по флопу. Поэтому я здесь тоже решаю его переставить, причем в 3 раза, то есть не самым маленьким сайзингом для поздней стадии турнира, плюс я здесь еще в позиции, вот, и оппонент сдается. То есть, опять же, только из-за того, что такой диапазон не подходит его, такая доска не подходит его диапазону open race, и доска по терну еще спарилась, то есть, ну и оппонент сделал нелогичные действия. То есть, если бы он, допустим, поставил ставку на флопе, а потом поставил ставку еще раз на терне, то здесь мне было бы выиграть этот банк гораздо сложнее. То есть, ну так как он допустил ошибку на флопе, я этот банк, в принципе, забрал, скажем так, без каких-либо усилий. Двигаемся дальше. А если вы тоже хотите выявить и устранить ошибки в своей стратегии игры, то записывайтесь на курс про МТТ 3.0, где на индивидуальном занятии с профессиональным тренером вы сможете улучшить тактику и стратегию своей игры. Кроме того, в курс входит 13 видеоуроков и 2 групповых занятия с тренером. И самое главное, наш спонсор оплатит ваше обучение на курсе стоимостью 9900 рублей. Советую поторопиться, количество мест ограничено, ссылка в описании. После того, как мы посмотрели все примеры раздач, хотелось бы сделать заключение. Во-первых, самое важное, мы блефуем всегда против одного оппонента. Не нужно блефовать в мультипотах, когда 2, 3 и даже больше оппонентов, это всегда ведет к провалу. То есть 1 на 1 мы играем, можем блефовать. Второй момент, у нас должны быть глубокие стеки, больше 40 блайндов. Тогда у нас есть возможность продавливать оппонента 1, 2, 3 ставками. И это будет работать намного лучше, когда у нас стек 15 блайндов, и мы, по сути, просто пихнули all-in на флопе, оппонент по шансам закалировал, и здесь уже это не блеф, а непонятно что. Следующий момент, мы должны понимать диапазоны оппонентов в зависимости от их open raise, то есть с какой позиции он открылся, какие у него руки в диапазоне есть. И ориентируясь на его статистику, мы должны понимать, можем мы этого оппонента заблефовать, либо не можем. Это тоже очень важно. То есть если статистики нету, все оппоненты для нас адекватные, мы не разделяем их на фишей, на регов, то есть нет статистики, значит, он хороший игрок. Также мы должны всегда держать в уме план на раздачу. То есть не должно быть такого, что вы ставите флоп и не знаете, что будете делать по терну. Вы должны продумывать, что вы будете делать на ответные действия оппонента. Если он закалирует, если он порейзит, если он пойдет all-in. То есть вы должны, скажем так, минимально наперед продумать, что вы будете делать. И также продумать, какие карты вам по терну подойдут, какие нет. Потому что бывает так, что мы ставим ставку, а
что будем делать по терну, не продумали. Потом выходит какая-то карта, и мы в спешке принимаем либо неверное решение о размере ставки, что опять же дает оппоненту информацию, и он может нас перестать, либо мы вообще чекаем, сдаемся, не посмотрев на статистику, что оппонент, допустим, колирует наши конбеты всегда, то есть, а мы дальше не продолжить агрессию. Поэтому для того, чтобы блеф прошел, статистика очень важна. Я надеюсь, данное видео было для вас полезно. Всем спасибо за просмотр, всем пока!